Так, сегодня я хочу попробовать малышей этих немножко покормить. Чуть-чуть совсем. Посмотрим, как они будут, что есть не будут. Ну-ка, давайте попробуем. Это для малышей паштет. Ну-ка, давай. Чуть-чуть давай покушаем. Будем по чуть-чуть приучаться. Что-то вроде бы вкусно пахнет, да? Ну-ка, давайте пробовать будем по чуть-чуть. Ну-ка, давай ротик откроем. Давай ротик откроем. Ну-ка, чуть-чуть положим сюда. Как это будет, вкусненько или нет? Ай, проглотил. Вкусненько, да? Ну, будем совсем чуть-чуть. Совсем чуть-чуть, чтобы животики привыкли. А этот наш малыш. Так. Ну-ка, давай. Вот так. Ну, по крайней мере, не выплевывают. Совсем чуть-чуть будем, совсем чуть-чуть. Чтобы животики постепенно привыкали. Ну, вкусно, да? Вкусно, да? Вкусно? Вкусно. Но больше не будем. Это наш первый прикорм начинается. По чуть-чуть, совсем по чуть-чуть. Это мама доест. Маме отдадим, мама доест. Сегодня уже вот пятый день. Мы начинаем прикармливать их. Вот надо ей насильно в ротик положить. Распробует. Ой, как вкусно, да? Вкусно? Теперь уже сама хочешь, да? Ну-ка, давай. Вот, теперь уже сама пытается кушать. Вкусняшка, да? Это уже у нас вот пятый день. Мы начали прикармливать паштетом. Вискас паштет у нас куриный. Может, блюдечко больше еще кушать пытаться? Ну, давай, пробуй. Вот, уже сама пробуешь кушать, да? Молодец, молодец. Молодец. Еще кто? Вкусняшка, давай. Давай. Вот. Распробовали. Ты там много не увлекайся. Еще рано много кушать. Все делать надо постепенно. Вот. Наверное, может, тебе и хватит. Ты сам бери отсюда сам. Потихонечку. Но я боюсь, чтобы много ты не ел. Понемножку. Вот эти два котеночка уже, можно сказать, сами кушают. Они уже поняли, что это такое. Но много волю не надо. Я вот пока два раза в день, уже вот сегодня четвертый день, я уже два раза в день. А так я по одному разу в день, вот так вот прям совсем по чуть-чуть давала только попробовать. Вот. И то вот как бы насильно в ротик, чтобы они поняли, как кушать надо это все. Все это постепенно надо, постепенно. Давай. Может быть, тебе хватит? Давай, наверное, хватит тебе. Не увлекайся.